Привет, друзья! В этом видео я расскажу, как создать анимацию полета птицы, причем зацикленную анимацию. Работать мы будем в программе Blender, однако вы можете использовать любой другой 3D редактор, Maya или что вам нравится. Я расскажу логику и механику процесса создания анимации и некоторые нюансы, поэтому какую программу вы используете, не столь важно. Однако базовое понимание интерфейса обязательно, так как я не буду заострять на этом внимание. Слева внизу будут подсказки, какие клавиши я использую, а файл с готовым ригом и анимацией я приложу в описании к видео. Итак, поехали! Для начала небольшая лекция об анатомии и биомеханике полета птицы, как двигаются кости во время движения. Нам это необходимо, чтобы лучше проанализировать и понять, как нам анимировать персонажа в будущем. Затем мы с вами уже приступим к ригу. Быстро его рассмотрим, так как создание рига — это целая отдельная наука. И уже приступим к анимации. Сразу покажу пример не очень качественной анимации. Это отрывок из фильма «Джордж из джунглей 2». Ну, я думаю, видно даже непрофессионалу, что что-то здесь не хватает, да? Крылья как будто скованные и двигаются просто вверх-вниз, как будто в ладошки хлопают. Это говорит о том, что аниматор плохо изучил референс или создатели фильма очень спешили. В любом случае, анимация не самая лучшая. Так вот, нам необходимо определить и упростить для себя положение костей у птицы. На самом деле оно очень схоже с человеческим. Хумерус – плечевая кость, ульна и радиус – локтевая и лучевая кости, и карпометакарпус – запястная кость. И дополнительный для нас элемент – пропатагиум, она же летательная перепонка. Конечно же, количество костей намного больше, но глубже рассматривать строение нам не обязательно, этого вполне достаточно. На этой картинке очень хорошо видно сравнение человеческой руки и крыла у птицы. Вот плечо, вот локтевая и лучевая кости. У человека в процессе эволюции появились еще фаланги, пальцы и прочее. У птицы для наглядности здесь изображено все в одну общую запястную кость. И если у многих птиц с первого взгляда сложно определить основные наши три кости из-за перьев, да, то на этом фото очень хорошо видно их положение. Это малукский ибис, и на нем мы можем отчетливо видеть хумерус, ульный радиус и карпометакарпус. Более того, если мы посмотрим на него сбоку, то отчетливо увидим и ту самую летательную перепонку, пропатагиум, которая нужна как для обтекаемости всего тела, так и служит большей площадью соприкосновения с воздухом во время полета. И вот как раз таки во время создания рига для модели учтите этот момент, что во время сгибания и разгибания перепонка тоже должна растягиваться. Отвлекусь и скажу, что у нас модель персонажа более стилизованная, и этой перепонки художник не моделировал, не предусмотрел, но в уме мы это помним. Вернемся к костям, к нашей основной плечевой кости и посмотрим, сколько усилий прикладывает этот гордый орел, когда машет крылом. Заметно, правда? Когда крыло опускается вниз, птица прикладывает намного больше усилий, нежели чем вверх. И если это перевести в количество кадров на таймлинии, то выйдут примерно такие результаты. Опять же, это не панацея, каждый случай индивидуален, и в зависимости от размера персонажа, стиля его полета, настроения и так далее, количество кадров вы можете изменять. Но общая схема остается верна. Вниз кадров больше, вверх меньше. Итак, вращение плечевой кости осуществляется по всем трем осям, как и у человека. Здесь просто. А вот следующая, ульна и радиус кость, уже отличается. В отличие от нас, людей, она вращается только в одной плоскости. То есть вот так она вращаться не может. Это пронация и супинация на латыни. Мы с вами можем повернуть кость на 180 градусов. Птица так не может. Соответственно, им остается только сгибать эту кость в одном направлении. Это стоит учитывать на этапе создания инверсной кинематики. Чуть позже я покажу. И последняя кость, карпометакарпус, может изгибаться в двух направлениях. Однако, если человек сгибает и разгибает кисть почти на 90 градусов, то у птиц работает скорее только сгибание. Разгибать в обратную сторону они не могут.
Пронация и супинация кисти также им недоступна. И получается два направления: сгибание и вращение. Если суммировать, то весь механизм работы крыла весьма замкнут и ограничен, и он строго выполняет свою главную функцию – полет. Вот так выглядит механизм складывания. Это я собрал что было под рукой, из зубочисток. То есть при складывании движется вот так, и при сгибании, разгибании вот так. И обратите внимание, что плечевая кость, вот это главное, она следует параллельно за кистевой, вернее наоборот, кистевая параллельно следует за плечевой. И при сгибании, и при разгибании. Подводя итог, замечу, что никто не отменял 12 принципов классической диснеевской анимации. Если вы как аниматор считаете, что в каком-то случае нужно отойти от анатомии и сделать позу или движение не как в жизни, а более ярко выраженной, мультяшной, если хотите, то это не будет ошибкой. Вы художник, и вам решать, как будет двигаться персонаж. Давайте, наконец, приступим к работе. Как я уже упоминал, я работаю в программе Blender, но если вам удобней, то используйте привычный вам 3D-редактор. Главные инструменты, которыми будем пользоваться, это таймлиния, ключевые кадры и графики кривых. Они присутствуют в любой программе для анимации. Готовую модель персонажа я взял на Sketchfab, наработал немного глаза и добавил язык. И потом уже создал риг и анимацию. Так вот, давайте сначала быстро изучим нашу риговую установку. Она не до конца идеальна, как мне хотелось бы. Маленький нюанс с перьями, который я пофиксю в будущем. А именно, при складывании всего крыла нужно долго вручную двигать каждое перо, что очень неудобно и некрасиво. Однако вся остальная часть рига работает отлично. Справа находятся все главные переключатели. Включим сразу все. Есть две root кости. Одна root world и отвечает за общее положение персонажа в пространстве. А вторая root local и отвечает за положение уже внутри рига. Например, удобно делать всякие кувырки в воздухе. При этом главная кость root world остается на месте, и если нужно, то тоже может перемещаться. Лапы сделаны с помощью инверсной кинематики и довольно простые. Когти, один контроллер для всех, и каждый по отдельности тоже сгибается. Далее бедра, общий контроллер всего тела body, спина, грудь, общий контроллер для головы и шеи, и каждый по отдельности. Лицевые кости, нижняя челюсть, язык, веки нижние и верхние, сами глаза и визуальная цель для глаз. И перья на макушке. Далее хвост и контроллер перьев на хвосте. И, конечно же, крылья. И они предусмотрены как в инверсной кинематике, так и в прямой, для более детальной подгонки. Переключаться между ними можно также в панели справа. И если вы начали с инверсной, а потом в процессе вам понадобилась прямая кинематика, то можно легко подогнать одну к другой с помощью этих переключателей. Помните, я упоминал про ограниченность вращения при инверсной кинематике? Вот здесь мы видим, что включена только одна ось вращения. В прямой кинематике вам доступны все оси, однако помните, как правильно их вращать. Я создам новый экшен. В базовой позе персонаж выглядит вот так. И сначала мы создадим ему блокинг-позу, набросок, если так сказать. Для удобства я перед глазами держу референс. Это схемка полета птицы из типичной книги про орнитологию. Сначала развернем кость root local и по очереди будем расставлять правильно все кости, чтобы более походило на правду. Спрячем пока крылья, чтобы не отвлекали.
И повернем контроллер тела. Лапы немного подвинем и сожмем. Бедра тоже повернем, а за ними и хвост. Спину я почти не трогаю, а вот грудь немного поверну. И голова с шеей. Глаза сразу откроем. Включим видимость крыльев и попробуем покрутить. Первая поза будет положение крыльев вверх, будто он собирается сейчас взмахнуть. Начинаем с плечевой кости, вращаем. И переходим к локтевой. Помним, в каких направлениях нежелательно вращать, чтобы сохранить натуралистичность движения. Кисти немного назад, они как бы сложены и готовы вот-вот разогнуться. Так как анимация у нас цикличная, то первая и последняя позы будут одинаковыми. Копируем и переносим на 18 кадр. Почему на 18? Чисто по ощущениям. Возможно, потом немного увеличим или наоборот укоротим. Пока нам нужно создать блокинг всей анимации и посмотреть. Следующая блокинг поза — это крылья внизу. Персонаж сделал полный взмах крыльями и готовится поднять их снова. Переносим ползунок на 10 кадр, так как на взмах вниз персонаж тратит больше усилий, а значит и времени. И теперь пытаемся повторить позу с референса. Плечевая кость немного вперед. Локтевая и кистевая повернутые внутрь и следуют за плечевой. Смотрим, что у нас получилось. Да. Итак, тайминг меня устраивает, теперь будем работать над уточнением поз. Добавим промежуточные ключи. Вернемся на третий кадр и попробуем добавить больший наклон кости, чтобы показать, что взмах крыла стремительный, а не просто хлопанье в ладошки. Теперь переключимся на 6-й кадр, где крылья раскрываются максимально, чтобы покрыть большую площадь с воздухом. Я также поработаю и в 7-м кадре, чтобы продлить этот момент. И лишь после этого крылья начнут сгибаться вниз к 10-му кадру. Выглядит немного получше. Теперь перейдем на 13-й кадр и поработаем над складыванием крыла. Здесь задача показать, что цикл взмаха завершен, и теперь крыло стремится максимально быстро вернуться обратно, чтобы продолжить взмахи снова и снова. А для этого немного сложим локтевую кость, а затем и кисть. И повернем их вовнутрь. Периодически я что-то меняю, пробую заново, если мне не нравится. Это же все-таки творческий процесс. Отлично, теперь выглядит намного лучше. Добавим больше выразительности и поработаем над изгибом перьев. В 0-м кадре придадим им плавный небольшой изгиб.
Затем в третьем кадре усилим этот изгиб еще больше. Это момент наибольшего разгона. В 10-м кадре мы сделаем нечто среднее, сильно сгибать тоже не нужно. И в 13-м кадре угол изгиба резко меняется, так как крыло у нас двигается наверх, в обратную сторону. Смотрим, что получается. Стало еще симпатичней, но теперь хочется добавить движение остальному телу. Давайте сделаем это. Пойдем от простого и добавим движение головы в 10-м кадре. И заодно немного подвигаем перышки на макушке. Сначала увеличим их на 0-м кадре, а затем уменьшим на 10-м. Дублируем все первые ключи на последний кадр и смотрим, что вышло. Неплохо. Теперь добавим движение бедрам. Немного вверх и повернем по X-оси. Совсем чуть-чуть добавим движение хвосту, так как он уже двигается вслед за бедрами. Ах да, совсем забыли про перья на хвосте. Добавим положительный изгиб на 0-м кадре, а затем отрицательный изгиб на 10-м кадре. Отлично. Тут же немного сожмем лапы на 10-м кадре, чтобы немного разнообразить. Теперь финальная полировка. Поработаем над графиками кривых. Это весьма художественный процесс, и я обычно делаю это по ощущениям. Однако общая логика выглядит так. Это график оси главной плечевой кости. Мы можем заметить, как при движении крыла вниз кривая изогнута более резко, а при движении вверх после 10-го кадра, напротив, более плавная. Стараемся придерживаться этой логики во всех костях крыла. Также в помощь нам удобный инструмент Motion Path, который показывает нам кривую движения кости во всех ключах. Она должна быть плавной и цикличной. Добиваемся плавных изгибов. Вращаем, увеличиваем или уменьшаем ручки на ключевых кадрах. На этом, пожалуй, и все. Продублируем еще раз первый и последний кадр и применим модификатор цикличности. Проверяем работу. Готово! Спасибо за просмотр, ставьте лайк и подписывайтесь. Это мотивирует на создание нового материала.